Панколь, панколь, панцос тебе вирощне. Март еще юж от тыгодня, так и нема. Зембу не миешь, колегу вчёж биешь. О, дюре маш, мой найновших сподня. Цестань. Нет еще не вне, то ве мне вирощне. Грушки на ветке, чи шлипки на сотне. Нет еще не вне, и нет еще не доге. Хоть может фильм тен, вам трохи подпоги. Польская телевізія представляє фільм серії «Тюхтя, що ти за створення? Птушиная пригода». Усе готово. Я йду на лови. Я засновую гадовлю птушек. Пойду, зловлю некольки. Добре, тюхтенька. Что ты сказал? Тюхтя, что ты кажешь? Не лиг ловить птушек. Чому гэта? Я хочу гадовать птушек, и усе. Алло, чаровница, чаренці, так? Добрий день. Здарилося нечто жахливе. Тюхтя пішов у ліс ловить птушок. Что это вы робите? Птушки повинны жить на воле. Зараз ты сам это зразумеешь. Ай-ой, неяк дивно я себе отчуваю. Ну что, зараз ты переконайся, как тяжко быть птушкой. Але я не хочу, с подарней я не хочу быть птушкой. Ай-ой, я б николи не подумал, что летать, это так приемно. О, Моника! Я намела рацию, не лихо ловить птушек, это, мабуть, жахливо раптом опынуться у клетцы и не махчи летать. Ай-ой, шуляк гонится за нейкой птушкой! Моника, да поможи! Ратуйте! Да поможите! Ратуйте! Моніся! Гэта ж Тюхтя! Псюк! Лети отсюль, давай! Осторожно, бяжи! Лети отсюль! Утёк. Моніся, прошу, зроби что-нибудь. Я не хочу быть птушкой. Зараз позвоню чаровнице Чаренцы. Почакай. Я и не ведал, что житё птушек такое небеспечное. Давай я его зловим. Алло, так-так, здаецца, ён поразумлел. Я наш. Да поможите! Отпустите! Вы не ведаете, кто я. Размовляя, мабыть, попугай. Дякуй. Я вам дам ловить птушек. Мамуля, чары! Теперь я заусёды буду допомагать птушкам. Правда? Тюхтенька, ты не бачу слоек с кашей? Ён у мяне. Мы засновываем товариство аховы птушек и птушиную столовку. Только памятай, николи не спробуй их ловить. Что?